Поздравляем с победой, выходом в финал, впечатления и планы на финал. Спасибо большое. Длинный турнир очень, остался один шаг, поэтому каждая игра на вес золота. Ну, очень приятно, что выдержали. Опять через «не могу». Команда «Эпицентр» очень быстрая, молодая. Нам с ними все время игры очень трудно даются, и эта игра не стала исключением. Очень сложно. Ну, выдержали, молодцы, додержали, 1-0, хорошо забили. Конечно, потом легче. Если бы пропустили, было бы намного сложнее. Ну, а что сказать, финал будет финал. Тут уже одна игра, опять одна игра, она может как сложиться в одну сторону, так и в другую, независимо от того, кто выйдет в финал, МКВ или Галеон. Я ребятам желаю победы и тем, и другим, без травм главное. До встречи в финале.